Итак, друзья, всем привет! Сегодня у нас видео касательно HTC 816 модельки. С ним произошла такая неприятность. Почему он вообще попал нам в руки? Это, ну, помимо того, что были выломаны сим-приемники, были заменены они уже. Вот, произошла неприятность в чем? Хозяин принес жалобой на то, что якобы в телефоне что-то периодически стучит. Ну, то есть процесс не постоянно, э, как бы сказывается, просто периодически как станет. Вот, разобрал данный телефон, видно, тут уже заднюю крышку на нем подклеивали, переклеивали и очень много всяких манипуляций с ней совершали. Вот, касательно, что конкретно стучит. Вот так вот, ребят. Просто в предыдущей мастерской, видимо, где ему меняли аккумулятор, как мы видим, аккумулятор новый, где его меняли, они, видимо, не посчитали нужным поставить приклеить заново на двухсторонний скотч. Вот. Это мы сейчас проведем. Нам необходимо отключить аккумулятор. Необходимо это делать чем-нибудь пластиком, железным лучше не надо. Вот. Сняли, как мы видим, данный двухсторонний скотч уже никак не клеится. И нам необходимо его вычистить. Мы берем ватку, изопропиловый спирт, хорошо очищать такие поверхности. И нам необходимо вычистить его. Наносим на поверхность, дабы ее размягчить. Вот, и пытаемся вычистить, вообще в частности поднять этот скотч, потому что данная никуда не годится, наша батарея будет плавать в корпусе. Вычищаем скотч. Итак, друзья, наша поверхность полноценно вычищена, обезжирена изопропиловым спиртом со всех сторон. Теперь нам необходимо нанести клей. Двухсторонний скотч. Оговорился, прошу прощения. Итак, этот будет чересчур большой. Мы нанесем более меньшего. Наносим на поверхность. С одной и с другой из сторон. Вот так вот. После чего снимаем защитное покрытие самого скотча. Итак, вставляем бузер и батарейку тоже обезжириваем. После батарейку необходимо вставить сразу фазы, а потом уже в сам корпус, дабы она сошлась по диаметру. Как мы видим, ничего у нас не скользит. Хороший двухсторонний скотч. Итак, друзья, как вы видите, ничего сложного, когда в вашем телефоне что-то стучит. В общем, всем спасибо, как-то так.